она отличная. Вот меня интересует, это просто схема. Значит, меня интересует э, не просто предложение схемы, этого, а наполнение законодательной базы. Вот как она будет работать. Вот законы это механизмы, по которым работают. И все все равно упрется в деньги. Смотрите, я же Все я, равно я, все, я, все я, не в деньги. Что бы ты, что это деньги привлеченные, эти деньги бюджетные. Что бы, о чем бы мы ни говорили, это все равно упрется в то, что для того, чтобы произвести нечто, нужен рубль, гривна, доллар, евро, все, ставим точку. И все это регулируется законами. Вот какие вот здесь должны быть законы? Отвечаю на твой вопрос ответом, который я предложила проголосовать, и все проголосовали, никто не был против. Да? Для того, чтобы ответить на твой вопрос, эти законы нужно разработать и создать. Я вижу следующий механизм для создания. В течение ближайшего месяца, до 1 апреля, мы обсуждаем, действительно, где есть проколы, где мы не все учили, не все, не все прописали, да? не, не, как бы, не все проговорили. С 1 апреля до 1 мая мы занимаемся тем, что расписываем пошагово. сейчас это схема, абсолютно права. И в каждой вот этой вот рысочке, да, еще будешь там по 5 или 10. Это, это и это, это и это, это, и это. должно быть так, так и так. Это, это, это мы делаем и, и потом с 1 мая до 1 июня мы занимаемся, уже не мы, ну, совместно с юристами, которые прописывают это законодательно. Вот они все наши схемы делают законами, э, законами, подзаконами, законами, инструкции мы и положениями в течение месяца. И только после этого мы можем дружной толпой с коктейлем Молотова идти в Верховную Раду и сказать, пацаны, смотрите, у нас законодательно все готово, только проголосуйте. Понимаешь? Вот я вижу, какой механизм, как ты говоришь, э, действительно, только когда это будет работать, абсолютно правильно, когда они примут это на уровне закона. Каждое министерство, тоже уже реформированное, в, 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 толь толь реформированный толь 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 вопрос. Толь реформированный Минфин Абсолютно. и реформированная Минэкономика. Абсолютно. Согласна. Да. Свет, извини, вопрос в том, что вообще ничего не делал? То есть к чему предложение? Нет, нет, мое предложение... мое предложение, что, если речь идет о формировании работы, то это вот берется каждое направление, из которого формируется бюджет вот вот этого, вот этого как там, процент, к процент, Да, ну, центр условно. Не и не вот по этому направлению разрабатываются законы. Абсолютно. Не только поэтому. С учетом Безусловно. и не просто разрабатываются. Безусловно. Разрабатывают, Безусловно. А законы их нельзя отменить старые и привить и... И запрести новые. Значит, нужно брать то, что работает. Я пример живой пример через то, чтобы всем было понятно. А Не Значит, не платим ПДВ. Причем ПДВ не платится за украинский продукт. Украинским продуктом считается даже дублированный на украинский язык. Это тоже украинский продукт. Значит, ПДВ не платится. Не платится только за услуги. Значит, если вы покупаете пленку или если вы покупаете материал, вы уже платите. Не, не облагается только услуги. В итоге на выходе какой результат? Значит, все равно мы обмениваемся нулевыми этими вот... Я хочу уточнить, то есть как бы, когда зритель идет на украинский фильм и платит деньги, он в цену этого билета не входит в РДС? В цену билета? Ну, под... ну, все, так а при чем все? все эти производители и так далее? В схеме говорится о стоимости билетов, который, на который в любом случае независимо от национальности билет платится. Хорошо, пока что мы обсуждаем.

Культурі, напевно, які розробляють закони. Ну, власне кажучи, напевно, якщо ми щось розробляємо, знаємо ми ми співпрацювати. Тобто, я просто знаю, тому що я знаю, що там притоні люди були, тому що у нас навіть коли була пані Катерина, і ми не брали чисто грошових цих всіх штуках, вони да, не, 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 не продавались нікуди. Нас комітет Верховної Ради спеціально запросив сестру, я, після того як ми фільм зняли, да, щоб показати, що українське кіно є і альтернативні джерела, і вони альтернативно існують. І вони на них це був сюрприз. Тобто комітет сам ініціював на.

В тому числі і свої власні можливості, там власні знайомства чи якісь е, рекомендації а, до, для того, щоб ми мали фахових юристів, я вже з двома фірмами, і вони готові нас підтримати і взяти під, за, за величезну працю за да? те, що ми зробимо, щоб це зробити все законодавчо як закону з усіма підзаконними актами. А, але якщо товариство там ще буде підтягувати фахових юристів, і не тільки з України. Да, то це буде класно і я ну, прошу, якщо є там нагода, про це думати і вести якісь переговори, запрошувати до нас. До речі, я хотіла повідомити, що ми маємо таку інформацію, я мабуть, буду говорити про це на сабли, але хотіла б і кіношників наших повідомити а, про те, що у нас є тепер прямий контакт і відгук. Я так розумію, ми можемо говорити про співпрацю з секунду, скажу, як це називається написала листа і почала шукати асоціацію випускників престижних вузів світу, яка зробила Кабміну таке предложення, де я не готова приїжджати працювати, а тільки скажіть, де і куди. А вот у нас є відповідь від Даниила Паськова, который является в Галатии Ассоциации. А винам сорвано скидка, но она прислала мне, прямой контакт Рад слышать вам Готов поговорить, но лучше по конкретным вопросам. То, что мы создали, позволяет привлекать профессионалов с западным образованием живущих в Украине на конкретные вакансии проекты круглые столы. Вам все действия просто и прозрачно. А отправляет вот на адрес, сжимают заявку. Ищем, например, там замминистра. Через 24 часа менеджеру получает резюме всех желающих. Те же два шага для организации круглого стола или привлечения людей на проект. Составляйте конкретные запросы и отправляйте. У меня есть такая есть такое предложение, чтобы мы обратились к ассоциации для привлечения специалистов в нашу отрасль а с не просто западным образованием, но еще с опытом работы в кинематографической сфере европейской и приглашать их на наши конкретные вот, собрание собрания ассамблеи, Можно быть, на рабочую группу, может быть, под по конкретную тему которую мы разработаем. Вот я просил вы тоже проголосовать, если нет веры. людей, которые Да, да Нина, извини. Я думаю, что меня в том, что абсолютно права. У нас очень много конфликтных ситуаций, и там третий человек или человек со стороны, возможно, быстрее и эффективнее ну, вот, разрулить